Были дед и баба. Ох, если бы яичницу бы сейчас. Будет тебе яичница. Ко-ко-ко, я вам яичко снесу. И снесла она яичко не простое, а золотое. Ой, яичко, даже есть жалко. А что, бабка? Не, есть хочется. Ладно, так уж и быть. Бабка била-била, не разбила, дед бил-бил, не разбил. И на ту пору мышка наружку пробежала. И убежала. Они заплакали, зарыдали. Из яйца вылетела звездочка. Ох, как здесь красиво, но мне пора. И загоревали здесь дед с бабой. Не печальтесь, я вам новое яичко снесу. И снесла на яичко не золотое, а простое. И обрадовались вновь бабка за старухой. Ла-ла-ла, ура-ра-ра. А мышка в то время возвратилась. Ух ты, свежее яичко. Я стащу. И стащила. Ой, яичко-то нет. Не печальтесь, я вам новое яичко только завтра снесу. Ну что, придется же все-таки ждать. Вот и сказочка конец, а актерам леди нет.